всех. И сегодня мы будем снимать видео, как мы сжигаем костер. Давайте начнем. Вот костер. А вот и наш гость Рома. Ну что, нам надо еще дерево. Да, еще дерево. Так что, Ой, если вы где-то на улице увидите дерево, то берите его. Вот. Дерево. Дерево. Да. Ну, уже которое срубленное. Так что мы сейчас пойдем выносить мусор. Посмотрим, есть ли там что-нибудь деревянное, что можно сжечь. В следующий раз смотри там под ноги, чтобы не успеть на уголь. Да. Сей, вам нравится ваш автомобиль? Да. Как- Он такой прочный и синий. Я назвал его велосипед X. Сей, ваш автомобиль очень быстрый и практичный. Да. Вам нравится на нем ездить? Да. Вам удобно на нем ездить? Да. Если хотите, идите, погребите в душу, только не белите спички одни, не поджигайте их. Это очень опасно без броса. Погребите в душу. Сейчас мы пойдем смотреть срубленное дерево. Фоточку сделай. Убываем огонь. Вот оба крутые телефона у тебя и у тебя. Если ты лайки, напишите в комментариях и подпишитесь на наш канал. Всем пока!